Всем привет, рассказываю, в чем проблема. Слышите стук? Слышите? Жопа полная. Короче, человек, наш клиент, позвонил, квартиру онлайн, он уехал, его тут нету. Ключ остался у нас, вот видите, на одну ставим, и тогда она не гремит. А шум идет к соседям снизу. Они вешаются уже вторую неделю, спать не могут. Имейте в виду, вот бывает вот такая вот штука. То есть, если, смотрите, поставить на пятерку, она там через какое-то время начинает шуметь. Надо ставить на, на двойку, на единичку.